Вот. Но да, план такой, что мы здесь обустроим, значит, типа гостиной, кухни, спальню, а внизу будет все остальное. Там будет диван, там будет телевизор, PlayStation, куча всякого барахла. Ну и рабочее место я тоже хочу на в этой комнате где-то себе соорудить, чтобы не работать в подвале. План примерно такой. Мы сейчас выясняем по поводу сноса стены с кухней. Мы сейчас выясняем по поводу сноса вон той стены. Много всяких вопросиков у нас возникает сейчас по пути.